Сверчки в подлокотнике. Я думал, у меня одна вот такая проблема. А оказывается, у многих. В общем, как это исправить? Вот здесь пластиковая накладка вот эта. Она на клипсах. Мы ее тянем, отщелкиваем. Я сейчас, конечно, не буду это делать, потому что сейчас тут минус 18 градусов, а пластик, он хрупкий. И когда вы ее отщелкнете, вы увидите, что вот у подлокотника вот здесь есть упор такой металлический. Вот когда вот он фиксируется, он упирается в такую там тоже пластину. И вот место соприкосновения вот взял, проклеил уплотняющей лентой. Неудобно одной рукой. Такая штука. Проклеиваете, и все. Проблема решена. Все, никаких скрипов. А так поначалу тоже долго искал, даже пытался тут смазывать вот эти, да ничего не помогло. Вот, пришлось, конечно, вот разбирать вот эту штуку. Так, ну всем удачи.